И всем привет, ребята, и вы на моем канале, да? И это будет, не знаю, какое видео, но какое-то фоме с играми. Мои дети. И сегодня мы будем трейдить вот такого вот крабика, потому что мне его дали. Я сама не знаю, как ему вообще пользоваться. Как ему вообще пользоваться? Не, ну он меня нравится, кстати. Вот просто я не знаю, как он ценится, и вообще, что за него дают, я тоже не знаю. Поэтому мы сегодня будем смотреть трейды на него. А в следующем ролике я хочу сделать такой трейд, соглашаясь на все трейды. То есть, давайте вы мне поставите 10 лайков, а я тогда сделаю для вас видео, соглашаясь на все трейды. Ну, а сейчас будет маленькая рекламка, но потом мы начнем. У тебя очень много пэтов, и тебе их некуда девать. Или же ты хочешь крутого пэта? Тогда заходи на Star Pets. Тут очень много прикольных пэтов, а также тут есть обменник, на котором ты можешь своего одного питомца поменять на много других или другого только круче. И также ты здесь можешь продавать или покупать пэтов. То, что мы с вами уже и проговорили. Ну так, идем, двигайтесь к ролику. Так, и вот я уже на серии геймке. Сейчас будем смотреть, что будут давать. Просто встанем и пока поговорим. Вы что делаем? Я не знаю. Короче, у меня кинул тред. Так, идем в АМ. Вы набираете столько-то лайков, а я сделаю видео, соглашаюсь на все трейды. То есть мне будет интересно, так что это вообще пройдет и самое главное то, что чтоб я не обеднел. Поэтому я соберу, но где-то лутерайт, где-то редкие, где-то вообще вот такие редкие просто. Такой шанс. Просто редкие, потому что медифайтов очень много, да. И мне интересно посмотреть, что будут давать другие. Ну, пока трейды никто не кидает. Вот я вас потом подключу, когда кто-то кинет трейд, поэтому подойдем. Прошло очень-очень много времени, и никто, короче, не там. Короче, мы сейчас будем писать в чат, спарните, не знаю. Это вообще так. Так, трейд, краб, корабле, и... Ну ладно, пусть так будет. Вот, мне кто-то кинул третьего. Наконец-то. Посмотрим, что же мне он даст, или она, я не знаю. Ну, Falcon мне дается Райт Пантеу, Металлокс. Так, и все. Мне больше ничего не дает, но у меня есть Металлокс вроде бы. Посмотрим. У меня нет Металлокса, но вы как бы и нет, поэтому мы отклоним. Мне кажется, это был нормальный трейд, но мы отклоним. Идем с... Так, ну давайте опять мы пишем, то есть... Трейд. Так, трейд. Краб. Корабле. Тема. Корабле. Все. Трейд. Краб. Корабле. Трейди. Полетели. Так, посмотрим. Тоже она не даст ли она Оидиван, что хочешь занимать. Ой, немножечко с ошибкой, ну ладно. Ну да, я хочу это два. Я, короче, не знаю, но, блин, ну да, два. Медит,
Р. Блин. Надо, конечно, дальше мне один. Блин, я не знаю. Ну, короче, подумал, я не знаю. Поэтому пока такой не подумаем, потом ему и предложим. О, пришла моя подруга. Мне кажется, она сейчас меня заколебает, но ладно. Мне, короче, все-таки не играет. Смотрим, что она мне даст. Если она, короче, сейчас не пишет. Ладно, я сейчас. Короче, та девочка, это была сестра, короче, моей подруги, ну ладно. Мне собака на фоне лает, поэтому, мне кажется, видео получится говно полное. Сейчас, короче, вон. Короче, он кинул интернет, и, походу, это опять мой друг. И, значит, я опять сейчас. Короче, нам сразу кинули трейд. Короче, та дочка, это была моя подруга. И поэтому она не захотела, короче, она не знает, с каким фейс. Так, ну что, нам дают лайк. Панду. Убрали. Ладно. Ждем Санчо туда добавлять. Коляску. Какой-то давний. Тони Фалмунт. Это, мне кажется, слишком мало. Давайте сами кинем трейд, я не знаю. Может, нам что-то... Ой, не нас. Может, нам что-то и эта девочка даст. За этого трабл. Но мне кажется, вряд ли она что-то даст. Есть просто фуры, серьезно. Ладно, пропустим этот момент. На серьезно соглашать. Емара. Нет, она не серьезно. Конечно, жалко. И походу мы сегодня не будем на нее обмениваться. То есть, чтобы вы понимали, этот краб, значит, не очень ценится, потому что мне почти ничего за него дают. Ничего. Мне вообще еще ничего не дали. То есть, может, ей кинем. Посмотрим, что она даст. Я ей кидаю краба. На мне Эльвану. Пока она и сидит. Может, она что-нибудь другого даст, но... Вряд ли. Ну, подождем, что? Согласиться на или нет? Мне, конечно, вот так вот хочется сделать, но... Мне кажется, она не согласится. Ну ладно, подождем маленько. Короче, так девочку отклонила. Нам кидает уже отдать подругам. Так, может, значит, ты хочешь дать Ginger Caps. Так. Но это очень мало, то есть... То есть это очень мало. Да, конечно, есть Ginger Cats. Ну, то есть, блин. Мне даже флай, райди. О, Ginger это нету. Чё? По? Чему? Или как? Короче, есть сейчас синий. Поговорил, потом уже... Третий сезон. Короче, все склонили. И у нас не получилось сегодня нет. Нам жалко. Ну, ладно, тогда всем пока. Конечно же, вы можете подписываться, можете не подписываться, как хотите. Кстати, повторяю, за 10 лайков я буду снимать все видео, соглашаясь на все трейды. Поэтому вы только можете определиться, надо мне это снимать или нет. Ну а так, всем пока.